Всем привет! И сегодня в видосике у нас будет восход 3М. Я хочу протестировать, какой тут выхлоп будет звук, если снять флейты. Вот. У меня тут короткие флейты, они не стандартные, они обрезанные, потому что они там что-то сгнили. Ну, короче, такая вот тема. Мы сейчас находимся далеко на СЖ, потому что тут мы никому не помешаем. А если мы без флейт по улице проедемся, я уже знаю, как это будет. У нас, блин, скорее всего, кирпичом либо камнем кинут. Ну, а сейчас заводить буду. Вот такой вот звук до снятия этих флейт. Берем отвертку и откручиваем. Там все в масле. Все надо откручивать. Не, легко откручивается. Я думал, тут надо прям напрягаться. Сейчас, короче, я откручу и сниму флейты и включусь. Я болтики открутил, теперь достаем флейт. Так вот. Отверткой, чтобы не вымазаться. Блин, где там подцепить? Прям ни одной рукой не получается. Вот, помощник пришел. Камень. Теперь вторую надо достать. У меня не получается. Помогай. Что ты говоришь, а? Я вот так, оп. Опа, нахуй. О, бурлятинка. Вот сейчас будем заводить без флейт. И заодно прокатимся. Так, Даня. Ты погнал? Отдачу дал. Аж уши болят. Нереально громко. Аура.
Я буду заканчивать видео. Звук у восхода без флейт вообще классный. Ну, громкий капец. Так по улицам вообще не покатаешься, потому что будут реально проблемы. Ну, звук реально красивый. Там такие еще отстрелы как будто. Ну все, кому понравилось видео, обязательно ставьте лайк. И самое главное, это подписывайтесь на канал. Ну и всем пока.